Мы переходим к ингушскому делу, которое появилось из-за передачи земель в Чечню от Ингушетии. И сейчас будет два выступающих по ингушскому делу. Первому я даю слово Магомеду Муцольгову. Это один из известнейших правозащитников Ингушетии. Магомед, пожалуйста, расскажите, что у вас сейчас там происходит, как это организовалось и что сейчас происходит с задержанными и осужденными по этому делу. Так, сейчас. Пожалуйста, Магомед. Я всех приветствую, надеюсь, меня слышите. Да, отлично. Но, как и в любом протестном деле, в Ингушетии люди требовали немногого. Они хотели соблюдения своих конституционных прав и проявления уважения к себе, к народу, к тем, кто является основным носителем власти. Но так получилось, на самом деле, ингушский протест является, наверное, эталоном любого массового протеста по нескольким причинам. Первое, потому что не было никаких беспорядков, даже мусора не было, а в митингах протеста приняла половина взрослого населения республики. Согласитесь, это пока еще недосягаемо ни в одном из регионов. Во-вторых, наказания, репрессии, которые были абсолютно беспрецедентны, они продолжаются по сегодняшний день. И людей для отбывания административного наказания на вертолетах увозили соседние субъекты. Среди них есть, конечно же, и старейшины. Это ужасно. Под 70 лет два старика находятся в заключении более года абсолютно по выдуманному, незаконному, но узаконенному решению судов. Это тоже одно из таких главных, на мой взгляд, факторов, то, что эти дела незаконные, а узаконенные. И понятно, что протесты должны продолжаться. Именно поэтому мы не живем в Северной Корее, потому что находятся люди, которые протестуют и требуют соблюдать свои права. Понятно, что если протесты остановятся, значит, мы станем рабами, да? Мы передадим нашу страну кому-нибудь в собственность, людям, которые оказались по воле судьбы у власти. И никто не хочет, знаете, людям, которые обязаны служить народу, да, никто не хочет их называть хозяевами жизни. Все очень просто. Мы требуем соблюдения своих прав, уважения к мнению и национальным интересам людей. Понятно, что эти дела, они неправовые. Понятно, что эти репрессии незаконные. Понятно, что с этим смириться невозможно. Любой человек, который проявляет гражданскую активность, это люди, которые не безразлично относятся к своему городу, к своей стране, к своей республике. И понятно, что нельзя забывать про тех, кто арестован. И чем больше внимания мы привлекаем к участникам протеста, подвергшим репрессиям, тем больше мы отставим свои права. Мы это делаем ради себя, ради своих детей. Об этом нельзя забывать. Ну, если, конечно, вы не хотите подарить свою родину случайно оказавшись у власти людям. Это просто невозможно. Я не вижу никаких других принципов и никаких других факторов, которые заставляли людей выходить на улицу. Конечно же, это переживания за процессы, происходящие в своей регионе или в своей стране. И никто из них в большинстве своих случаев, я имею в виду протестующих, не хотел стать президентом России, да, там, это единицы. Это такое желание возглавить или порулить чем-то у единиц. Понятно, что большинство людей хотят стабильной, нормальной жизни, процветающей. По воле судьбы я оказался за пределами России, но я много лет, естественно, занимаюсь правозащитной деятельностью, посещал много стран. Самое удивительное и обидное для меня, я нигде не просил никогда убежище и не собираюсь этого делать, по крайней мере, у меня нет таких намерений. В любом случае, мне обидно, что в моей стране условия безопасности намного хуже, чем в любой другой, в которых я побывал. А я побывал в более 40 странах. Мне, безусловно, обидно, что ядерная держава, одна из самых больших стран, у которой есть любые запасы,
проявляет максимальное неуважение к своему народу. Конечно же, мы заслуживаем больше, и мы должны требовать от власти соблюдать наши права и проявлять к нам уважение. Вот и все, что движет гражданскими активистами по большому счету. Конечно же, люди, которые оказались в тюрьме, они герои, это наши с вами представители, это те, кто сидит за вас и за нас, за нашу свободу. Спасибо, Магомед. Да, спасибо, Магомед. У нас сегодня два представителя Ингушетии. Так получилось, что оба они живут сейчас не в Ингушетии. Сейчас передам слово, и вообще достаточно много у нас, да, сегодня участников, которые живут не в России по понятным причинам. Сейчас предоставлю слово Изабель Евлоевой, которая возглавляет, если я правильно понимаю, такое издание «Фортанга». Мне кажется, основной источник независимой информации об происходящем в Ингушетии. Прекрасный сайт и чат, и канал в Телеграме, так что обязательно присоединяйтесь. Сейчас я ей предоставлю слово. Пожалуйста, Изабелла. Я приветствую всех. Да, я главный редактор и основатель портала Fortanga.org. Он основан на волне протестов, который является действительно поставщиком оппозиционной информации. Рядом со мной мой супруг Абдулхамид, он тоже активист, и с самого первого дня протестов мы, как Бонни и Клайд, находились вместе и занимались оппозиционной деятельностью, хотя раньше об этом и не помышляли. Да, действительно, как говорил Муцаольгов, катализатором этого протеста нашего ингушского стало то, что власть не посчиталась нашими правами. К сожалению, я не скажу исход, но сейчас дела не очень хорошие, ввиду того, что огромное количество политзаключенных, более 40 человек было арестовано по этому делу, которым были вменены уголовные обвинения. И 22 человека уже получили сроки. Я скажу, что этот протест обнажил очень многие проблемы в республике, которые до этого времени были под толщей такой не знаю, воды, и которой не было видно. Но сейчас в республике очень оппозиционные такие нарастающие настроения, я бы даже сказала, немного даже сепаратистические, потому что людям надоела эта несправедливость, которая происходит. И если раньше было ощущение у людей, что вот это только с Ингушетией так, то сейчас, видя то, что происходит в России, люди понимают, что это в целом по стране репрессивные механизмы запущены. И это, конечно, очень тревожит. Огромное количество людей интересуются сейчас политикой, то есть политически активные. И многим может показаться, что из-за того, что в республике нет массовых протестов, в принципе, протестный потенциал задавлен, что не соответствует действительности, потому что люди просто не верят, что митингами чего-то можно добиться. И я в этом с ними согласна, в том смысле, что я считаю, что митингами на окраине в России или в какой-то маленькой республике локально действительно на сегодняшний день ничего не добьешься. Я согласна с Сергеем Удальцовым, который сказал, что протесты должны быть по всей стране, и должна какая-то критическая масса нарасти для того, чтобы что-то изменить. И когда мы все поймем, что ингушское, московское, осетинское, болотное дело, они все должны быть не отдельными делами с какими-то названиями, да, это должно быть одно общее движение по защите гражданских прав, когда мы все объединимся и поймем, что как сейчас отличная идея с этим онлайн-митингом, когда все эти дела, по сути, объединились в одно. Только тогда можно что-то попытаться менять. Вот такие вещи. Я еще хотела сказать, но я забыла, может быть, тебе еще добавить. Мне кажется, что с учетом того, что я видел, то, что происходило на этом митинге, на нашем, во всяком случае, изначально население, в принципе, не было готово к тому, что где-то в Москве в больших коридорах сидят люди, которые не мыслят с точки зрения государственника. У всех было представление, что не может быть такого, чтобы взяли и такую несправедливость
показывали населению и действовали наперекор всем мыслимым и немыслимым законам. И это розовые очки, они снимались потихонечку, по мере того, что каждый раз против митингующих один за другим проводились разного рода провокации. И итог 27-го, то, что начали разгонять, это был уже окончательный показатель, мне так кажется. Мне думается, что самое главное на данном этапе – это сделать так, чтобы все дальнейшие акции и действия, они были как-то согласованы на всей территории России. Только таким образом можно будет что-то изменить и как-то воздействовать на власть, раскидать все свои мощи и силу по всей территории России не удастся. Поэтому, мне кажется, если акции в дальнейшем и организовывать, то они должны организовываться совместно со всей территории России, во всех регионах, в один день, в один час. И мне кажется, вот этот момент, он самый главный на данный момент, потому что местечковые, там, единичные акции, которые проходят в одном месте, они не окажут никакого серьезного давления на тех людей, которые принимают решения. Какие мысли?